В стране имеется большой массив законов и указов, однако не все из них направлены на регулирование общественных отношений. Большая часть направлена на внесение изменений в законы, другая часть по ратификации различных международных соглашений. Также есть и законы по амнистии, о республиканском бюджете, о географических названиях и не только. Мы недавно только смотрели анализ состояния, было 3715 законов. А те законы, по которым мы с вами все живем, их всего 415 оказалось. Вот. И мы составили этот перечень законов, но под инвентаризацию попало всего 358, потому что из этих 415 тоже были многие по вопросам государственной службы, по вопросам местного государственного самоуправления. Но вы знаете, что на тот момент уже разрабатывались новые проекты законов по этим направлениям, поэтому эти законы не попали под инвентаризацию законов. Для проведения инвентаризации всех законов страны, концепций, стратегий и государственных программ на соответствие их Конституции и принципам социальной справедливости в прошлом году по поручению президента была создана специальная рабочая группа, в состав которой вошли представители госорганов Чугорку-Кенеша, бизнес и гражданского сообщества. Их задачей было приведение всего этого объема документов в порядок. По итогам оценки рабочей группы были приняты следующие решения. 238 законов требуют внесения изменений. 15 законов предложено считать полностью утратившими силу. 68 законов предложено переработать в новой редакции. 22 закона предложено оставить в действующей редакции. Вот здесь тоже необходимо отметить, что в рамках вот этой работы мы также выявили перечень из 138 законов. Это законы, которыми вносились изменения, да, в другие законы, которые уже утратили силу. Это вот Уголовный кодекс, Уголовно-процессуальный кодекс, Кодекс об административной ответственности, другие законы, там, допустим, о дисциплинарном уставе исполнения наказания, да. Они должны были быть поданы на утрату в свое время, но по каким-то причинам они не были поданы на утрату. Вот мы его уже внесли на рассмотрение в Чугорку-Кенеш. В процессе работы инвентаризации подверглись и подзаконные акты, указы президента. На данный момент выявили и признали утратившими силу 285 указов. Кроме того, была проведена работа по постановлениям правительства. В итоге 2855 постановлений внесли на рассмотрение Кабмина. Все эти документы необходимо признать утратившими силу, так как они уже не актуальны сейчас и срок их действия уже истек. Мы выявили общее количество, да, мы выявили около 8200 указов президента, около 3500 распоряжений президента. Мы начали их анализировать, то есть мы начали их классифицировать, типизировать по определенным типам, критериям, и выявили, что большинство из них, большая часть из них это кадровые вопросы, вопросы о награждениях и так далее. И есть часть указов, которые принимались, например, в 90-х годах, в 2000-х годах, которые, в принципе, уже сейчас потеряли свою актуальность. Да? По итогам инвентаризации ряд прежних указов и распоряжений президента потеряли актуальность. Глава государства уже подписал указ о признании утратившими силу некоторых указов. Кроме того, Садыр Джапаров подписал распоряжение, согласно которому признаны утратившими силу 269 распоряжений главы государства. Отметим, что данная работа проводится для дебюрократизации государственных процессов и повышения оперативности принятия решений. Ахмер Нурдинова, Мерибек Чусупек Кулу, ЛТР Бишкек.